Бразилия – одна из самых больших украинских диаспор в мире, которая в этом году отмечает свое 120-летие. Большинство из них, 400 тысяч, живет в штате Парана. Мы приехали в столицу этого штата, город Куритибу, и встретим особенных украинцев. Многие из них родились в Бразилии, но говорят на украинском и считают себя нашими. Здесь, за три земель, они создали свой особенный мир и сохранили его. Афишами и рекламами украинцев зазывали за океан, за счастьем, за долую мандры. Существовала чешская фирма Касури Челань, которая приглашала людей из Луцка в Аргентину, Бразилию и Уругвай за 98 долларов. Интересно, что мужчины должны были быть здоровыми и работоспособными, а женщины от 25 лет могли поехать только в сопровождении ближайших родственников мужчин. Местные украинцы взяв в руки украинский буквально, пришли к выводу, что дети не знают, что такое снег и холода. Поэтому эти страницы они повырезали, доставляли страницы о бразильских водопадах. Соловейки тужливи, саби и арапонки крикливи летают сабии.